А ну иди сюда. Здарова, пацаны. Девочки, привет. Оля, Юля, Тани. Гриша и обложка снова на экране. Ну, короче, пацаны, сегодня расскажу вам, как замутить с секс-бомбой. Чтобы замутить с реальной секс-бомбой, короче, есть три ша. Пляй. Пацаны, сегодня расскажу, как замутить нормальную футболку на халяву. Короче, пацаны вибираємо самую модну футболку в самую крутом магазині. Все на халяву. Так, пацаны, все, футболку вибрав. Тепер... Приступаємо до плану А, тубо проходимо мимо охорони. Та я завтикав, їж, короті, що я виношу. Давайте мені її оцю. Ні, 199, що 6... сте дохера, ребята. Давайте в мене дивіться, сколько є. Давайте. давай ну, ну, Да, давайте пол полтина и все. Ну, хор... ну план, Ладно, не, полтина, ну. Да. Давай то Не, ну куда? Ну 200 я. Фляха, ну куда 200? Ну, ты... То... Слушай, куда, куда это вы уходили? Здравствуйте. Руки. Ну, ну да. Куда это вы уходили? Да я завтыкал, что вы. Куда вы завтыкали? Завтыкал, что ну, не что, не, не, я знаю, что как здесь. Там

Мужики, 53-60 или... Заберите деньги, отдайте, да. а сюда добавлю 6 тысяч. Мужики, не серьезно, это в Индии работает, а я... Бля, так, пацаны, короче, нихера не работает. Приступаем к плану «С». Ну, короче, пацаны, вот так я намотив себе новую, чистую, белую, свежую футболку. Ну, тут херня, лапку кинули нормально. Ну и все.